пропоную нашу розмову розпочати із повідомлення командувача сил безпілотної системи Роберта Мадяра. Він заявив про те, що нафтопровід дружба, які десятиліттями транспортувалася, яким десятиліттями транспортувалася російська нафта до Європи, повністю зупинив свою роботу після нової атаки. Він сказав, що на невизначений термін перекачка нафти тепер якби зупинена, і зробили це у 14-му полку сил безпілотних систем. у Тамбовской области, Романа Григоровича. Я думаю, что вы, когда прочитали эту новину, вы зародили это 100%. А потому что мы с вами четвертый год говорим об этом нефтепроводе «Дружба». Чуть ли не через стрим рассказываю, как на пальцах, как его уничтожить, сколько нефти перекачивает этот нефтепровод, сколько дает миллионов долларов российской казне в сутки. Вот этот нефтепровод «Дружба» качал татарскую нефть, татарскую нефть, это та, татар та, тот Татарстан, на территории которого Лабуге производятся герани. Это такие татарско-китайско-российские герани, вот, вот они такие. Так вот, Татарстан качал татарскую нефть через нефтепровод «Дружба» в Европу, в основном в услуг, в услугу на перекачку, это туда под Питер, в, в Беларусь на Нафтан, на Мозырский НПЗ. С Мозырского НПЗ нефть дальше шла на Польшу, Германию и через Украину вместе с дизелем, который произведен из этой нефти на Мозырском нефтеперерабатывающем заводе. Через Украину мы качали две трубы. Качали в Венгрию и в Словакию. Дальше нашла на Чехию, но Чехии отказались от, от этой нефти. Они берут сейчас итальянскую трубу, бросились. Так вот, Орбана с Фицо мы сделали, по большому счету. Это просто так, ну не мы имеем в виду, это естественно офисный бизнес так называемый. Это эти зеленые барыги сидели на этой на этой теме, пока в конце концов Мадьяр махнул рукой называется и решил вопрос навсегда. Удар один удар, но дых получили татары. Почему? Потому что сейчас Татарстан не будет дополучать достаточное большое количество финансов на в свою казну. Россияне российская казна минуснулась. 300 тысяч баррелей нефти в сутки прокачивалось. 18 миллионов долларов в сутки получала российско-татарская казна, или татарско-российская, как угодно. Они просто так же, это наибулина татарочка. То есть это их бизнес, так называемый. Естественно, Мадяр ударил по одним, по другим, но ну, еще и навернул, конечно, Лукашенко. Он сейчас будет думать, как из бульбы выдавливать нефть. Ну, сейчас что-то придумают, по крайней мере, белорусы в этом смысле находчивый, Лукашенко тем более, где-то прорубит в своем погребе скважину, может быть, нефть найдут, ну а реально, конечно, ударили по офису, по этим барыгам зеленым, которые сидели на этих трубах, и ударил Мадьяр, естественно, по Мадьярам, очень правильно, очень грамотно, только не по тем Мадьярам, которые наши, а по тем, которые не наши, те, которые смотрят на Москву, это выходцы из ханты Мансиска, так называемый. Ханты-Манси, это оттуда э, тема. Почему их, в принципе, тянет за Урал туда, в ханты по крайней мере, в Потому тут Мадяру ну, можно аплодировать стоя. Молодец, красавец просто. Четвертый год об этом говорим, об этом нефтепроводе «Дружба». И вот надо было всего лишь поменять руководителя, который принял решение выполнить такую боевую задачу. Даст Бог, не, не остановится. То есть, а начнут кто-то останавливать, пусть только в эфир скажет. Вот просто назовет фамилию, что вот эта тварь с офиса сегодня приказала не бить по российским НПЗ, не бить по, российским, по российской нефтянке, и все, и больше ему ничего не надо будет делать. Просто фамилию пусть напишет. И поверьте, вопрос будет решен очень быстро. Вона не безпілотники летіли також і на Волгоградський НПЗ. Подробиць мало місцева влада не визнає, просто констатує, що була пожежа зокрема на території НПЗ, і деталі уточнюються. Але тим не менше, як ми бачимо, продовжуються атаки і пробують якби діставати до нових НПЗ. Ну, о, Волгоградський НПЗ – третій Перший був неудачним, тому що ми сколько раз, раз с вами говорили? Далі офісні крысы ці зелені. недоноски дали возможность россиянам полгода закрыть нефтеперерабатывающие заводы достаточно серьезным барьером роднитных и кевларовых стеток. Проломить его очень сложно. Первый заход был неудачным, второй заход удачный. После второго захода второй волны беспилотников отминусовали там определенный технологический цикл. Это был третий заход. Ну, я думал, в течение суток, да, Генштаб подтвердит или Мадяр подтвердит, потому что работали беспилотники, ну или какая-то спецслужб, если, ну хотя бы спецслужб в последнее время они не арестовывают тех тварей зеленых, которые прекратили удары по НПЗ. Скорее всего, сами в теме, потому что не арестовывают, что это конкретная задача контрразведки арестовать тех зеленых барых, которые обеспечили безопасность российской нефтянки которая, привело, которая привела к тому, что у россиян есть топливо на вторую волну, он уже железо пошло в долине было соприкосновения. Там таким способом посредственным сдают Донбасс. Ну, пытаются, по крайней мере, это вся эта зеленая тварь пытается Донбасс дать. Вот таким способом в том числе. Не дает, вот не дает, допустим, как минимум Мадяр это делать. Потому вряд ли это спецслужбы, скорее всего, это либо вооруженные силы, силы спецоперации, силы беспилотной системы, либо воздушные силы. А к спецслужбам сейчас большой вопрос. И он не только сейчас, он потом тоже будет. Когда зайдет новая власть, вот ко всем руководителям спецслужб, которые не выполнили свои служебные обязанности по аресту этих зеленых недоносков, которые обеспечили, еще раз повторюсь, обеспечили безопасность российской нефтянки полгода, так это точно. Последние с марта, с марта месяца. Что привело к тысячам погибших наших ребят за эти полгода? То есть здесь прямая связь, и эти руководители спецслужб будут также нести такую же ответственность, как и вся эта зеленая свора, которая работает на России или работала, по крайней мере, на Россию, хотя сейчас тоже непонятно, на кого она работает. По крайней мере, у нас есть МАДЯР, у нас есть силы беспилотных систем, есть воздушные силы, которые выполняют такую задачу, но ну, это вооруженные силы и, естественно, силы спецоперации. Я думаю, этого будет достаточно даже без участия спецслужб, Пусть разбираются, кто там кому Рабинович. Без участия спецслужб работать по нефтеперерабатывающим заводам. А найжирнейший от себя нас, когда мы говорим про НПЗ, это, Омский. Самый большой завод по производству нефти, то есть не про, по производству переработки нефти, по производству нефтепродуктов. Омский завод, он перерабатывает 21 миллион тонн нефти по году. То есть вот примерно как три Волгоградские. 3, 000, 3 ну, тысячи, просто, 3, там, 3, же... 3 000, грубо 3 тысячи километров, 2 700 по, по 3 тысячи километров, фактически там уже в районі Октябы, там в, районі Казахстану, за Урал. в районе за Уралом. Мане а у росіян вже спостерігаються проблеми з паливом у деяких регіонах, зберема чита, там були повідомлення про те, що за картками видають паливо, крім того, ну крім, знову ж таки, про коли ми кажемо, зросли, і є повідомлення про те, що, ну, якби, немає, немає палива. Ну, тобто, це тільки початок? Ну, может, почему четвертый год об этом говорить? Нам для того, чтобы победить Россию, единственный механизм остался ⁇ развал Российской империи. Развалить ее. Как ее можно развалить? Единственным способом, когда у Москвы не станет денег оплачивать государственные расходы республик и государственных образований, краев, областей и так далее, которые составляют Российскую Федерацию. Это же Федерация. Там 21, 21 республика, еще там несколько десятков краев и всяких остальных других образований. Они все практически питаются из Москвы. Почему Москва их держит на, на поводке? Она им дает деньги в основном большинство этих республик, большинство этих государственных образований дотационные. Вот кроме, может быть, Татарстана, потому что у них там своя нефть, вот эта, которую сейчас Мадяр остановился. Сейчас татары будут Домой нефть носит, в ванны будут наливать, потому что девать ее будет некуда. Либо придется за, как минимум законопачивать, останавливать скважину. Так вот, как развалить Россию? Прекратить эту помощь из Москвы. А как, как прекратить помощь из Москвы? Это надо сделать все возможное, чтобы Москва не получала деньги. В основном деньги она получает из трех видов деятельности. Первая это нефтегазовая отрасль, вторая это э, э, атомка. Росатом так называемый, ну и третья там металлургическая, там параллельная отрасль, все. То есть это сырьевая, это сырьевой придаток по большому счету. Так вот, большая часть всех этих составляющих, это нефтегазовый отрасль, это 3 триллиона долларов по году. Больше 300 миллиардов долларов по году они получают как раз с нефтяной. Потому развалив нефтегазовую отрасль российскую, уничтожив ее, мы это можем сделать. То есть удары по нефтепереработке, по нефте, нефтеперерабатывающим заводам, нефтеперекачки, переброски газа и так далее и тому подобное приведут к чему? Приведут к тому, что как в свое время Советский Союз, та же Москва не смогла оплачивать госрасходы 15 республик, которые входили в Советский Союз, и они приняли решение дальше плыть самим. То есть каждый тогда сама республика за себя начала отвечать, сама начала работать на себя, называется. Вот такой же самый механизм, естественно, развала Российской империи через уничтожение российской нефтянки. Возможен. Единственное, что нам останавливают его постоянно. Мы в прошлом году начали это делать. Это Тогда спецслужбы, вспоминайте санкции Малюка Буданова. Тогда почему мы и Малюка, и Буданова вознесли практически? Потому что это единственный механизм развала Российской империи. Но они поработали до мая месяца, и, скорее всего, что-то случилось, называется. Вот это что-то случилось, потом будут отвечать руководители спецслужб, а что случилось в мае прошлого года, что они перестали уничтожать Российскую империю. Что привело, еще раз повторюсь, к десяткам тысяч потерь наших солдат на линии боевых В этом, в этом году тоже начали бить. Продолжили где-то в феврале, по-моему, январь, февраль, март. В марте опять прекратили. Что-то опять случилось, и опять вопрос к руководителям спецслужб, контрразведки и так далее и тому подобное. Кто вам дал команду остановить развал России? То есть остановить нашу победу? Этот вопрос, вы думаете, все забудут? Не, не забудут, однозначно. И куда бы ни бежали, однозначно, следующая власть будет спрашивать у руководителей спецслужб, почему они не запустили уголовное производство по 111 статье уголовного кодекса госизмена, почему этих... Зеленых тварей не арестовали, которые им приказали не бить по НПЗ. Не арестовали, не закрыли. И не продолжили уничтожение э, российской экономики. Опять погибли тысячи наших солдат. Вот эти вот смерти наших солдат из-за того, что наши руководители спецслужбы на языки в задницу друг другу позасовывали. Так вот, э, как раз смерти наших солдат, они не дадут возможности им дальше жить просто так. Потому что сидеть они будут вместе с этими зелеными тварями, которые остановили. Сейчас следующий заход пошел. То есть удары идут по нефтепереработке. Причем буквально сколько? Две недели отработали у россиян уже бензина нет. Они уже остановили экспорт бензина. А что такое остановка экспорта бензина? Они остановили по большому счету приход нефти долларов. То есть раз не, не, бензин не экспортируется, значит, во-первых, российская экономика не получает достаточного количества финансирования. Следующие растут цены на бензин внутри, внутри России. Что такое цены на бензин внутри России? Каждый товар в России 50% это цена бензина. Почему? Больше они перевозка очень большая, 7 тысяч километров по запада на восток, и для них практически в каждой гайке, которую они перевозят, там 50% цена бензина. Увеличить в два раза уже цена пошла и товара в том числе у них сейчас инфляция пойдет к концу года у них инфляция пойдет вверх и причем довольно-таки серьезная пойдут цены на товары на все за счет за счет бензина за счет цены на бензин это раз второе сейчас пойдет дизель та же самая картина то есть а, а, а следующий за ним авиационный керосин плюс остановка некоторых заводов нефтеперерабатывающих заводов из-за переполнения мазутоприемников вот кто разбирается в нефтегазовой отрасли, в как таковой. так там большая проблема куда иногда деть те продукты переработки которые идут при возгонке нефти после кретинга остается очень много мазута понятно его там пытаются через гудрон но через некоторые составляющие вот того же асфальта как-то переработать но этого этого мало и берут мазут на отопление и те же некоторые механизмы отопления, так называемые, на движение доберут, но его очень мало берется. Вот у них большая проблема, куда этот мазут девать. И когда, допустим, мазутоприемник в том же Овском заводе переполнится, так его даже сжигать не надо, он сам остановится. И мне куда будет его сливать. То есть, а это можно, возможно, если в одной точке начинать отминусовывать НПЗ. Допустим, европейские НПЗшки минуснуть, им нефть придется перекачивать на зауральские, что приведет к пересыщению этих мазутоприемников и остановит вот таким опосредственным образом остановит остальные заводы. Это надо делать постоянно, почему нельзя останавливаться. То есть вот это давление на Россию, вот такого плана, за полгода положит российскую экономику. В следующем году мы уже можем, будем слышать темы о развале Российской империи, почему, потому что начнут республики думать сами. Но если Москва денег не платит, ну а смысл тогда в этой Российской Федерации находиться? Это ж федерация, это не государство, по большому счету. Это союз, федерация, из которой, если сильно захотят, можно просто выйти и все. То есть нет проблем. И вот такие страны, государства, допустим, да, да, да тот же Татарстан, в конце концов. Там надо с Башкортостаном как-то тропку натоптать. Казахстан и Китаю, и они первые выскочат, наверное. Если Республика Саха, Якутия, Бурятия, в республике Кавказа это вообще в три секунды первые уедут из Российской империи. Вот к этому надо доводить. Почему мы четвертый год и говорим надо. Тут не так война в этом смысле на линии боевого соприкосновения важна. Нам выдержать только надо вот эту, перемолоть российскую армию, которая сейчас пытается наступать. Валить надо империю российскую. Никого не слушать. Никого не слушать. Ни израильскую эту фронту, которая здесь уже всех уже достала эти сионисты хабадники ни американцев, не европейцев некоторые, потому европейцы, те, которые верещат, а давайте не трогайте российскую нефтянку, так они просто там свое рыло по, по окунули. Именно в производство как таковое. Нам свои рубить, как кажут украинцы. Нам надо ввалить Российскую империю. Механизм, вот он, вот он виден на, на, в наглядно. Уже, пошел, уже пошла цена на бензин. Если еще месячишка так поработать, если мадяр, нам одного мадяра хватит. Понятно, что там часть генералов продалась, продалась этому зеленому офису за некоторые тугрики или там или не знаю, то их проблема. в Нам хватит одного мадяра сил беспилотных систем, чтобы положить российскую экономику и выйти победителями из этого.